Чисто! Чисто! Хорош, не надо, блядь. Давай, давай, пошла жара! Нику, ник, нин! Все. Вот тут сейчас развернись, там и сюда выскочи и все. Лед там. Как вот Серега? Круто. Вот что блокировки хороши, да? Считай, сколько у тебя, если что. Че ты? С УАЗиком рядом. Вон нефтегаз, плавно вытаскивает. Это наш? Тоже нахуй Иганский. Тоже Иганский. Вон, что-то кестоны открылись, блядь. Хотите земной еды? Вадик, калитку береги. Тише, сейчас черпанешь. На фоне
эту сними. Давай. А ты нормально все По воде весим все, нахуй. По воде проехали, все, нахуй. Сказал же, не залазь в него, бля. Ну, Не, ну без этого. Давай, вперед еще. он же это. Тебя можно будет закрутить вот так, если. Сначала туда его Слышь, хорош стоять. Сказали же, на дачу такая дорога. На шестерке езжу. Каждый день. Сейчас, подожди, я это. багажника несерьезно сделали. Багажник крутой. О, блин, это хуйня. Мама, ты